Всем привет! И сегодня у нас на распаковке АК-3061С. Вообще-то это клавиатура для истинных мужчин, так что давайте я распакую ее сам. В комплектации идет инструкция, коробочка с розовым кабелем и в ней же пулер для кейкапов и свечей. Также в комплектации идет вот такой вот пластиковый апперкейс, который защищает вашу клавиатуру от пыли, грязи, крошек и тому далее. Клавиатура имеет ход свап, и тут установлены линейные АК Jelly Pink свечи, которые очень миленько выглядят. У днища клавиатуры вы можете найти 8 резинок, 2 по каждой на сторона и по 2 ножка каждая резинка. А сейчас ваш любимый тест звука.